Приветствую любителей и ценителей. Сегодня хочу сделать сравнение. Фирменная кассета Sony BTK металл лента. Вот она такая здоровая. То есть если сравнивать с видеомагнитофоном, вот с Philips'ом, это почти, ну, 1/4 только магнитофона остается. Ну и для сравнения давайте. Вот VHS формата, вот Sony BTK формат, огромная кассета. Так, ну кто не знает, это студийный рекордер Sony BTK MSP. Сейчас прослушаем композицию сначала на Sony BTK, потом вот у меня видеомагнитофон, тоже, кстати, после ремонта. Ну, процесс я не стал снимать, он был не очень сложный. Майчлайновская модель. Но тоже неплохой, шестиголовочный Герман стерео. Усилитель стоит у меня на двоечке. Ну и стереопроцессор. Вот так же примерно. То есть громко не делаю. Еще раз повторюсь, что забивает микрофон у камеры. Ну, слушать желательно в наушниках. Это полностью исправный рабочий аппарат. Человек писал из Киева, что проблема с запчастями. Но в России то же самое. Я скажу, что не так уж и много их в рабочем полностью исправном состоянии. Тем более он весит 20 килограмм. Ну, если быть точнее, 19 килограмм. И можно купить кота в мешке, кучу ненужных запчастей по факту. Так что с этим, да, уже можно сказать, наверное, проблема. Ну, давайте прослушаем.
Ну, звучание, конечно, шикарное. По функционалу здесь Dolby C, NR. Можно отключить, включить, но отключение идет на плате. Я пробовал, отключал, мне не понравилось звучание. Мне вот в оригинале больше нравится. Вот. Ну, перемотка у него работает также бодро. Очень быстро мотает. Но аппарат полностью в исправном рабочем состоянии. И пробег у него небольшой по часам. Так называемые моточасы. Ну, не моточасы, они по-другому, конечно, называются. Но небольшой пробег. Так, достать кассету. Как швейцарские часы работают. Все плавно, мягонько. У них, у всех разные проблемы. У кого-то проблема по загрузке кассеты, у кого-то проблема с головой, у кого-то проблема с лентопротягом. Они есть в продаже, но все с проблемами в основном. Рабочих, честно говоря, пока вот, ну, по-моему, 1 или 2 я встречал, не больше. Вот. Ну, сейчас протестируем VHS формат. Ну, вот как-то так. Сейчас протестируем VHS формат на звучание. Еще раз повторюсь, кассета в добром состоянии. Видно по намотке, пленочка. Ну, шикарно. Ну и сама кассетка очень даже неплохая. Так, а вот запись сделал в НТСК режиме, конечно. На ускоренной записи. На большой скорости. Так, ну что, все, включаем. Слушать в наушниках, повторюсь.
Ну вот, в общем, протестировали. Ну, еще раз повторюсь, да, насколько камера ну, не камера, микрофон передал звучание. Ну, я думаю, что-то получилось, потому что усилитель громко не делал. Делаешь чуть громче, все, забивает сразу. Буквально моментально забивает, и все, идет каша полная. Понятно, что объективное звучание, это нужно непосредственно сидеть посередине. Здесь у меня диван. Место для прослушивания по центру. Ну, как бы я более-менее здесь, конечно, микрофон пытался, да, распределить вправо-лево. Но, тем не менее, думаю, получилось что-то. Звучание должно нормальное быть. Вот. А аппарат, да, этот отремонтировал. Вот у меня один уже уехал человеку. Вот второй, третий у меня еще такой же есть, тоже в ремонте. Модель очень интересная, востребованная. VR755 матчлайновский Philips. Очень достойное звучание, неплохое звучание на самом деле. Ну и как бы он ценится, такие модели ценятся более-менее нормально. И 756 вот у меня был тоже классный аппарат. Вот. Хорошее звучание. Ну, ладно, вот как-то так хотел сделать сравнение. Вот мы прослушали. Пишите комментарии, кому что больше понравилось, какой аппарат лучше звучит. Либо Сонька, либо Philips. Ладно, будем дальше